дребезжит постоянно. Вот эта втулка вот такая же, как и здесь, только она находится снизу. Сейчас. Вот она и дребезжит. Так, запоминайте порядок натяжителя ремня, натяжения ремня. Так, вот давайте начнем с помпы. Он по помпе пошел на руль, опускается на кондиционер. С кондиционера вниз он пошел на генератор. С генератора поднимается и проходит опять поверх коленвала и заходит на натяжитель. На натяжителя у нас с натяжителя выходит вниз и проходит на помпу опять. И все пошло назад. Так, вам потребуется ключ на 8, по-моему, здесь у меня, да, на 8 ключ. Это делается вот так. И против часовой стрелки он нас подбивает. Вот, в общем, виновник торжества. Вот болтается вот эта втулка металлическая в этой резиновой втулке, в этом резиновом уплотнителе. В общем, отремонтировал я этот узел. Приложу, не было времени снимать видео, не фотографировать, как все происходило. В общем, приложу фотографии, правда, с другого узла, но принцип такой же будет показан на фотографии. В общем, на вал, на сам, я накидал немного сварки и обточил ее под конусом на наждаке. Под конусом как елочку сделал, чтобы она вошла очень легко и не порвала резинку. И все собрал, вдавил тисками. До конца она не додавилась. С этой стороны потом поставил я большую гайку. Вместе с гайкой поставил в тиски. И еще раз задавил. Все, она зашла на место. Итак, открываю я его обычным лезвием, поддеваю и выковыриваю. Поддеваю аккуратно, только не порвите его. Ну, теперь начал крутиться, а то не крутился. Все, почистил ВДХой. Сейчас будем забивать синюю смазку. Она вроде как для подшипников идет, для высоких температур. Аккуратненько мы ее сейчас туда погрузим и собираем все назад. Так, все собрал. Крутится, конечно, тяжелее он сейчас, чем без смазки. Ну все, иду собирать назад. Перестал ролик двигаться, когда газуешь. Раньше он, скорее всего, двигался из-за разбитой резинки, когда газуешь. А сейчас не двигается.
скорее всего, так и должно быть. Потому что я проехал на высоких оборотах. Все нормально. Когда ключом натяжитель трогаю, он амортизирует. То есть он в подвижном состоянии, он не мертвый. В общем, в первую очередь смотрите на то, чтобы, если у вас ролик шатается, ходите, когда вы газуете, и тарахтит. Когда тарахтит, похожее на ролик, вот с этой стороны в амортизатор уприте ключ, и этот амортизатор вот так придержите. Если звук проходит, значит дело в этой резинке. Ну все, всем, кому понравилось видео, было полезно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!